Друзья мои, добрый день. Сегодня ты включил, нет? Да. Микрофон? Да. Молодец. Друзья мои, добрый день. Сегодня будет немножко спонтанное видео. Постараемся снять одним дублем. Есть автомобиль Opel Astra J. Двигатель A14NET турбовый. Соответственно, жалоба клиента. Не развивает мощность, тупит, идет какой-то стук со стороны двигателя. Что мы видим? Что мы уже продиагностировали, что мы увидели? Подключаем диагностическое оборудование, ошибок нет. Далее. Звук мы слышим то ли в районе клапанной крышки, то ли в районе впускного коллектора. По турбине. Соответственно, масло у нас гонит. Где-то месяца два назад этот двигатель так масло не гнал. То есть, что мы подразумеваем? Мы подразумеваем то, что помер грибковый клапан. Но почему идет звук? А здесь очень интересно. Вскрываем клапанную крышку. И обращаем внимание на натяжитель. Болты крепления, прошу прощения, не натяжитель, а направляющий. Болты крепления у нас просто открутились. Вот как интересно бывает. Собираем, отщелкиваем динамом и едем смотреть, что у нас получится. Давай быстрее, кажется, опять дождь начинается. Шустрее. Заводим. Ты доволен? Конечно. Сейчас поедем, посмотрим, что у нас с динамикой. Итак, завели, прогрели двигатель, стуков у нас никаких нету, ошибок опять же нету. Сейчас поедем проверим по динамике. Вот, если слышно, работа у нас корректная. Что есть, какие мысли? То есть направляющая, скорее всего, как я думаю, как мы думаем, да, то есть, скорее всего, все-таки, если раскрутилась, то раскрутилась ввиду вибрации, потому что цепь на этом двигателе не менялась, это все заводское. Соответственно, почему машина не набирала обороты, видимо, рассинхрон уже шел. Только почему не горела ошибка по рассинхрону, по распредвалам, по коленвалам, я здесь не знаю. Пробуем. Леш, смотри, чтобы мне не страшно одному было. Сейчас мы доедем до одного местечка. Где мы все машинки купили на динамику, где примерно каждый двигатель представляем, до какой отсечки он разгоняется. О, какая красота, солнышко у нас. Пошли.
Работает чисто. 80. 100. Все, извините, дальше по дождю разгоняться не буду. Тем более у нас тут стройно. Самое главное, то что гидрики не слышно, цепь не слышно, машина не дымит. Соответственно, либо на начальной стадии умирания турбины, опять же, либо на начальной стадии грибкового клапана, как я думаю. Нет там заднего? Давай еще раз попробуем. Сейчас лезть в турбину, лезть в грибковый клапан большого смысла я не вижу, потому что неизвестно, сколько ребята на этой машине еще проедут. Работа дорогостоящая, превентивно ее делать большого смысла я не вижу. Компрессию мы мерили, компрессия в норме. Двигатель работает чисто, ровно. Понятно то, что все болячки этого двигателя все знают, но превентивно их делать, ну, это паранойя. Давай еще раз попробуем, Леша. Теперь, чтобы без пробуксовки, все-таки ровненько надо. 40, 60, 80, 100. Чуть-чуть не дотянул. Вот как-то так. Все, отдаем. Машинку обещали сделать еще с утра, но, к сожалению, сегодня замучились. Было очень много работы. Сейчас у нас 18:42. Денис, извини, что немножко затянули. Сейчас буду тебя набирать и отдавать машинку. А всем остальным до новых встреч. Надеюсь, информация была полезная. Пока.